Украина отметила двадцать первую годовщину независимости. Празднования, посвященные этой дате, прошли и в Приднестровье. Приезжал посол Украины Сергей Пирожков. Украинский посол по роду своей деятельности в Приднестровье бывает часто. На этот раз визит сугубо торжественный. В День независимости Украины Сергей Пирожков приехал поздравить соотечественников. Заодно почтить память знаменитых земляков. Филипп Орлик, к примеру, именно здесь, в Бендерах, когда-то провозгласил первую конституцию. Эта конституция, по сути, заложила основы современных многих демократических конституций, потому что она провозгласила принципы разделения власти, выборность органов исполнительной власти и другие принципы, которые являются сегодня базовыми любой конституции демократического государства. У вас в в Террасполе День независимости Украины по традиции начался с митинга у памятника Тарасу Шевченко. В Приднестровье каждый третий житель считает себя украинцем. Украина это не только наш союзник и партнер, это страна-гарант и посредник в молдо преднестровском урегулировании. С Украиной мы связываем очень широкие социально-экономические, гуманитарные связи, отношения, отношения поддержки и партнерства. На пресс-конференции для журналистов посол рассказал о том, что изменилось за последний год. Украина, по его словам, активизировала свою деятельность в молдо регулировании. Это сказалось на восстановлении грузового железнодорожного сообщения. Говорил Сергей Пирожков и о планах. Уже подписан проект по созданию еврорегиона Днестр, куда войдут Винницкая область, часть Молдовы, а также север Приднестровья, Каменский и Рыбницкий район. Речь идет не о политических в вопросах взаимодействия, а именно социально-экономической сфере, которые которой нуждаются как Каменский и Рыбницкий район Приднестровья, так и северные районы Молдовы и, и приграничные районы Украины. Ну а сейчас, по словам Сергея Пирожкова, посольство работает над тем, чтобы как можно больше приднестровских украинцев смогли реализовать свое избирательное право. На 28 октября назначены выборы в Верховную Раду Украины. Алла Горбатенко, Михаил Нестеровский, ТСВ. Сергей Пирожков в ходе общения с журналистами говорил и о сотрудничестве в области образования. В этом году в украинские вузы по специальным квотам принято 75 выпускников приднестровских школ. Обучаться, по словам посла, они будут на бюджетной основе.